Умка, дружная ферма, синий трактор. Синий трактор привез на ферму лошадь. Она поет песенку «Иго-го» и перевозит сено и бревна. Розовый трактор привез на ферму кошку. Она поет песенку «Мяу-мяу» и не впускает в дом мышек. Коричневый трактор привез на ферму корову. Она поет песенку «Му-му-му» и дает молоко. Послушаем песенку. Красный трактор привез на ферму барана. Он поет песенку «Бе-бе». Из шерсти барана делают теплые вещи. Послушаем песенку. Голубой трактор привез гуся. Он поет песенку «Га-га-га». Желтый трактор привез козу. Он поет песенку «Ме-ме». Коза дает молоко и мягкую шерсть. Фиолетовый трактор привез на ферму важного петуха. У него громкая песенка «Ку-ка-ре-ку». А оранжевый трактор привез на ферму собаку. Она лает «Гав-гав» и охраняет дом. Зеленый трактор привез на ферму свинью. У нее песенка «Хрю-хрю». Нос пятачком, а хвостик крючком. Послушаем песенку. Вот и все. Пока!